Болезнь продолжает распространяться. На эти выходные мы перевалили за 3000 человек больных коронавирусом с начала эпидемии. На сегодняшний день число подтвержденных случаев заражения коронавирусной инфекцией 3122. Из них за последние сутки 85. 71 по городу Якутску, 4 Усалданский район, 3 Хангаласский, ну и в нескольких районах единичные случаи. При этом хочу сказать, что 24 человека у нас в тяжелом состоянии, из них 5 на аппаратах ИВЛ. Это говорит о том, что болезнь по республике, как мы видим, еще раз говорю, продолжает распространяться. В Якутске после минимума 54 человека, который был зафиксирован перед праздниками 11 июня, у нас за эти дни произошел рост до 71. Это меня очень тревожит. Необходимо продолжать соблюдать масочный режим, в том числе в общественном транспорте, в объектах торговли, в общественных местах. Расслабляться причин никаких сегодня нету, в особенности, еще раз говорю, по городу Якутску и по нашим крупным промышленным районам. Для того, чтобы максимально обезопасить наше детское население, я еще раз повторю, что у нас на сегодняшний день 23% заболевших – это дети. Это достаточно большая величина по сравнению, в том числе и с другими регионами. Я подписал указ о дополнительных мерах медицинского наблюдения за теми детьми, которые выезжают у нас в районы республики. Сейчас предписано родителям, родственникам в случае прибытия детей из города в районы в обязательном порядке уведомлять местную администрацию о прибытии детей для установления двухнедельного медицинского наблюдения, для того, чтобы принимались соответствующие правилам ряд профилактических мер, наблюдения за детьми, чтобы, во-первых, дети были обезопасены, чтобы за их здоровьем шел постоянный контроль. Ну и если какие-то есть признаки ОРВИ и так далее, чтобы немедленно были приняты соответствующие меры. Еще раз говорю, это очень важно, потому что, во-первых, дети сами могут заболеть, а во-вторых, через детей, в особенности болеющих в бессимптомной форме, эта болезнь переносится, и вот в ряде районов именно как раз через детей эта болезнь у нас и появилась. В целом хочу сказать, что несмотря на то определенное повышение болезни, количества зараженных за эти выходные, мы все-таки считаем, что принятые ранее меры ограничительные, при их продолжении, их соблюдения, они обязательно дадут меры, и мы увидим положительную динамику уже на этой неделе по сокращению количества зараженных. Но для этого необходимо, еще раз говорю, всем, особенности в районах, где режим полной самоизоляции действует, соблюдать ограничительные меры, в первую очередь масочный режим. Спасибо.